Привет, привет. Меня слышно? Привет всем еще раз. Раз. Есть. Хорошо, отлично. Привет, Бека. Итак, начнем нашу неделю. Но прежде чем начать, я хотел бы напомнить о том, что я говорил на прошлой неделе, на прошлом рекапе. Сейчас, где это было? Вот это последнее. Так, на 25-й минуте, по-моему. Где-то здесь. По дням. А тут Лондон Reversal, Нью-Йорк Continuation. Опять Лондон создал лоу дня, а Нью-Йорк... Так. Это, недельный цикл говорит, что следующая неделя тоже будет, скорее всего, больше я преклоняюсь, что будет бычья неделя. Мы продолжим это движение. На дневном таймфрейме то же самое. Мы закрылись в пятницу очень сильно в бычьем направлении. Вот. Закрылись телом. И в понедельник, скорее всего, будет продолжение этого движения. В общем, мой байс на следующую неделю это бычий. Сейчас посмотрим, какие вообще новости нас ожидают на следующей неделе. Итак, 13. В понедельник у нас новостей нету. Во вторник Retail Sales. В среду нас ожидают сильные новости. Будет FOMS, будет ставка Федрезерва и плюс пресс-конференция FOMS. Это самая сильная новость, что есть на индексах. Эти новости создают очень бешеную волатильность, но при этом еще торговать именно FOMS это один из самых сложных торговых дней. Потому что цена делает прям бешеные манипуляции и в лонг, и в шорт, и в все там будет. Дальше в четверг Unemployment Claims. Вот это тоже классная новость. В пятницу ничего нету. Значит, самые сильные движения у нас будут в среду и в четверг. Скорее всего, в четверг будет манипуляция, а в среду манипуляция, в четверг продолжение тренда. А если мы посмотрим теперь по квартальной теории, да, что у нас показывает квартальная теория? Да, месячный квартал. Давайте рассмотрим это. Итак. Вот тут у нас месяц начинается, да? Да, вот здесь сентябрь начинается. Мы на дневном сделаем вот так. Даже это не нужно нам. Итак, вот циклы, месячный цикл по квартальной теории у нас. Если мы посмотрим, первая неделя она была у нас, значит, X. Если X, то месячный цикл будет формироваться по XAMD. Вот это движение было. Вторая неделя, она была аккумуляцией. То есть вот эта неделя, которую мы сейчас торговали, она была аккумуляционной неделей. И как мы видим, реально цена создала, видите, вот эту ликвидность. Low resistant ликвидность была создана именно в течение этой недели. Следующая неделя, она будет манипуляционной неделей. Манипуляция. И как раз у нас сильные новости. Ожидается Retail Sales, потом вот эта сильная, вот самая сильная новость. FOMS, где Fed ставка, потом еще пресс-конференция Федрезерва. Именно в этот день будет манипуляционное движение.
Если на манипуляции мы заберем buy side, то основное движение дальше будет short. Если наоборот мы заберем вот эту ликвидность, то уже в конец месяца будет лонговым, дистрибуция будет в лонг. У меня такие прогнозы. Так. Все, на этом все. Если есть вопросы, можете спросить. Я думаю, все было понятно, все было доступно. Итак, я прогнозировал то, что эта неделя будет манипуляционной. И давайте посмотрим, что сделала эта неделя у нас. Так, вот у нас неделя начинается здесь, с понедельника. И как я и говорил, середина недели, среда. Да, запись идет. Вот среда. Сейчас я переключусь на младший таймфрейм, чтобы показывались дни недели. Вот Thursday, вот Wednesday. Как я и говорил, среда была манипуляционной неделей, и основное движение было в среду и в четверг. Мы создали трендовое движение. Вот оно. Так что прогноз прям на 100% отработал, как и, в принципе, предыдущие прогнозы мои недельные. Все отлично работает, поэтому если у вас уже есть недельный байс, то торговать всегда легче. Поэтому нужно всегда придерживаться недельного байса. Вот здесь у меня чек-лист, как я работаю, да. Первое что, второе, третье, четвертое. Первое это RL и RL на месячном, недельном и дневном таймфрейме. Второе анализ по квартальной недели после понедельника. Третье weekly profiles. Четвертое daily profiles, потом weekly bias, daily bias и логика цены. Откуда цена идет, где находится сейчас и куда она может пойти. И самое последнее это MMXM. То есть есть ли фаза MMXM, модель сформировалась ли, и что это MMXM buy, sell, и в какой фазе MMXM модели находится цена. Вот это все дает прям ясную картину для торговли. Давайте начнем с понедельника. Качество изображения, надеюсь, нормальное. Итак, это был мой первый трейд в понедельник в лондонской сессии. В лондонской сессии мы сформировали между Азией и Лондоном SMT-дивергенцию. Вот тут. И я здесь выполнил вход. Но до этого, вот это пятничный график, я в пятницу уже выполнил вход и оставил свою позицию открытой. Вот мой вход был. Подтверждением для моего байса, что цена дальше пойдет в лонг, было вот это. Здесь мы сделали слом структуры MSS, плюс confirm был, подтвердили. Затем цена обратно спустилась, мы протестировали ордер блок на 5-минутном таймфрейме. И дальше цена уже не смогла уйти в лонги. День закрылся, неделя закрылась. Но моя позиция, она открылась, осталась открытой, оставалась. И таргет был вот этот хай. Что случилось на новой неделе? Вот понедельник, Азия сформировала лонговый рейндж, и в Лондоне мы продолжили, но не достигнув previous day high, вот PDH, в лондонской сессии цена упала. Если вы помните, в прошлой неделе я говорил про такую манипуляцию, то что часто в понедельник либо вторник именно в лондонской сессии цена делает такую манипуляцию. И вот видите, здесь оставалась прям очевидная ликвидность, но мы не забрали ее, и мы упали.
Это было сделано специально, чтобы создать равные хаи. Но мы упали до кудова. Вот 15-минутный имбаланс здесь, плюс мы упали в дискаунт, сформировали SMT-дивергенцию, протестировали 15-минутный имбаланс, и здесь уже было подтверждение, что сейчас уже будет развиваться лонговая позиция, потому что у нас есть SMT Direction на Swing Low между сессиями. Это сильное подтверждение. Поэтому я здесь уже на минутном таймфрейме открыл позицию на long. Так. Сейчас. Вот смотрите. Я уже здесь начертил премиум дискаунт. Вот мой рейндж. Вот это мой рейндж. Почему я выбрал именно этот рейндж как рабочий? Потому что это является дилинг рейнджом. Наш swing low вот здесь очистил ликвидность. Вот она. Ликвидность была очищена. Liquidity sweep был. И сверху мы тоже здесь сделали. Здесь вообще находится цена на all-time high. Автоматически вот эта вся ликвидность была взята, очищена. И поэтому именно вот этот swing low и этот swing high является для меня dealing рейнджом. И я беру диапазон именно этих рейнджов, low, high, как премиум дискаунт. Я ждал, когда цена опустится в дискаунт. Либо этот 15-минутный имбаланс, либо вот этот. Но здесь уже, вот именно на первом имбалансе, цена сделала тест 15-минутного имбаланса. Вот он. Так, extended box. Вот видите, прям цена тестирует его и отсюда берет реакцию. Здесь я уже на минутном таймфрейме выполнил вход. Для меня этого было достаточно, чтобы понять, что все, здесь уже мы сделали все, что нужно было сделать. Мы протестировали дискаунт, мы протестировали 15-минутный имбаланс, мы забрали ликвидность, вот эту всю зачистили ликвидность, вот эта ликвидность была зачищена. Все, что необходимо, было выполнено. Поэтому я здесь выполнил вход, открыл позицию. И таргет был у меня high лондонской сессии, то есть previous day high, вот это, потому что этот previous day high не был зачищен. Поэтому я таргет поставил вот сюда именно. А стоп я ставил за вот этот swing low, вот этот swing low, вот сюда. Так, давайте я на 5 минут перейду. Даже не здесь. Сейчас, минутку. Походу здесь, значит, это M5, таймфрейм, я уже здесь зашел. Значит, я заходил в секундном таймфрейме. Давайте посмотрим на секундном, была ли возможность. Скорее всего, была. Секундный таймфрейм. Вот он. Итак. Так. В принципе, я и здесь неплохо зашел. Окей, нормально. Это никак не влияет. Просто почему здесь он показывает, что я отсюда зашел? У меня, в общем, вот так было.
как мы видим на скриншоте, вот здесь точка входа и стоп за этот свинг. Поэтому я буду так же делать, чтобы все совпадало. Так, вот стоп, здесь вход. Так, и видите, РР 1 к 14, да, 1 к 14 почти. 1 к 14. Так. Есть, забрали. Тут мы забрали. А, я забыл кое-что сделать вообще. Нужно было начинать вообще-то с недельного таймфрейма, да? Чтобы понять структуру, объяснить. Так, на недельном таймфрейме у нас так, цена. Вот. Это предыдущая неделя. Мы закрылись телом над максимумом предыдущей недели. То есть вот эта неделя была, и мы закрылись телом, сформировав тут SMT-дивергенцию между S&P 500. И поэтому у меня байс по отношению к следующей неделе был лонговый. И первый таргет был вот этот high, all-time high. На дневном таймфрейме что у нас было? На дневном таймфрейме мы также закрылись телом над хаем предыдущей недели, то есть пятница, здесь четверг, вот пятница. Закрылись телом. Тут мы сформировали SMT-дивергенцию. Поэтому на дневном таймфрейме байс тоже лонговый. Поэтому я работал только от отката в лонговом направлении в понедельник. Так, 15 минут. И как мы вначале посмотрели, то что я еще в прошлой неделе говорил, что в среду я ожидаю манипуляцию, а до среды цена, скорее всего, я ожидал, что она будет находиться внутри рейнджа. Так, все. И тут, смотрите, лондонская сессия закрылась. Я ожидал в Нью-Йорке манипуляцию. Почему я ожидал манипуляцию в шорт? Потому что у нас дневной профиль был London Reversal, New York Continuation. Reversal, New York Continuation. А внутри этого профиля цена должна сделать какое движение? Лондон создает лоу дневной свечи, а Нью-Йорк должен сделать одно манипуляционное движение на открытии Нью-Йорка. Цена должна сделать одно манипуляционное движение против трендового движения. То есть вот мы здесь создали трендовое движение. Вот тут Нью-Йорк открывается. В открытии мы должны были сделать одну манипуляцию и потом продолжить. Но цена не сделала манипуляции, поэтому я не стал уже заходить, так как не было манипуляции. Была маленькое манипуляционное движение, но я такие движения не беру за манипуляции. Это слишком рискованно. Мне нужно, чтобы было четкое движение в шорт. Вот здесь, вот, 5-минутный таймфрейм в обеих NASDAQ, S&P 500. Здесь было, вот, S&P 500 забрал этот лоу, но NASDAQ не забирает. Вот здесь сформировался SMT, но для меня этого было недостаточно. Если кто-то поймал, то отлично. Если кто-то прочел этот алгоритм, то здорово. Но я ждал более
глубокий откат, чтобы войти. Поэтому я дальше не стал торговать, я пропустил Нью-Йорк сессию понедельника. Дальше. Так, это уже вторник, 16 число. После Лондона начал торговать. Но в понедельник была отличная возможность в лондонской сессии поймать вот это шортовое движение. Видите, цена создала здесь low resistance ликвидность, прям отличный таргет. Обычно, когда создается такое движение, цена одним импульсным движением всегда собирает вот такую ликвидность. И тут произошло именно это. Тут было прям, здесь вот было SMT между, вот, смотрите. Здесь Лондон создал равный хаи, но S&P 500 сделал фейл. Тут уже можно было заходить на шортовую позицию. На минутном таймфрейме здесь тоже была возможность войти. Но на тот момент я не был за графиком, я не смог этот момент углядеть, посмотреть. Вот смотрите, вот это движение создает хай, именно это движение собирает всю ликвидность отсюда. Вот она. Здесь мы собрали так, liquidity sweep, и поэтому эта серия up close candles создает нам CIST уровень, change in state of delivery. И как только вот цена пробивает телом этот уровень, можно в обратном тесте этого диапазона открывать позицию. Вот тут. То есть вот здесь был бы у вас вход, здесь был бы у вас стоп-лосс уровень, и таргет был бы равные лои. Равные лои, здесь у нас очевидная ликвидность. Вот первый лоу, второй лоу. Можно было бы таргетироваться именно на sell side PM session. Вот он. И видите, цена забрала и отсюда развернулась. Протестировали 15-минутный имбаланс. Все работает, ICT, концепция работает отлично, просто нужно правильно все видеть и отмечать. Вот Series Up Close Candles, это CIST, вот пробивает цена телом, обратно тестируем, здесь вот имбаланс тут, и отсюда цена падает. Окей, так, дальше двигаемся. Это уже вторник, 16 число. После лондонской сессии начал торговать. Так. Понятно, да? Этот день был London Reversal, Нью-Йорк Continuation, но в Нью-Йорке не было возможности войти. Но цена прям отлично двинулась дальше в Нью-Йорк сессии. Видите, да? Ход цены прям был. Так, сколько было? 140 пунктов цена дошла. Итак, пропустим Азию. Лондон тоже пропустим. Вот тут был вход. Стоп, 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 стоп.
Да, блин, что творится с ним? Что-то глючит. Окей. Теперь, здесь я начал искать позицию в шорт, в шортовом направлении. Но прежде чем это, мы давайте посмотрим, что у нас сделал дневной. Мы понедельник закрыли. Так. В принципе, вот эта свеча, она закрылась у нас в понедельник, лонговый закрылся, и вторник продолжил это лонговое движение до Лондона. А в Лондоне цена здесь в лондонской сессии уже достигла своего терминуса. Терминус, я надеюсь, вы знаете, мои студенты знают, терминус это последняя точка по стандартным отклонениям, то есть уровень 4-4,5. Откуда эта точка у меня взялась? Вот я от Low Азии до этого Swing High, где был слом структуры. И вот как мы видим, 4,5 в лондонской сессии цена достигла терминуса. Этот уровень отклонения 4,5, он называется терминус. То есть максимум хода. Когда цена достигает от начала до конца 4,5, то маловероятно, что дальше еще она продолжит, потому что она все свое топливо она уже израсходовала. Поэтому именно на этом уровне больше всего происходит разворот тренда. А для подтверждения я должен был здесь найти SMT-дивергенцию. На S&P 500 у меня не было никакой SMT-дивергенции, поэтому я перешел на Dow Jones. А вот Dow Jones, как мы видим, здесь SMT-дивергенция прям четкая и явная. Вот тут, в начале Лондона, уже Dow Jones достиг своего максимума, а NASDAQ достиг своего максимума в конце лондонской сессии. И поэтому, когда сессия Лондона закончилась, здесь у нас сформировалась уже SMT. Далее перейду на минутный таймфрейм. Мне нужно было еще одно подтверждение. Здесь SMT Direction. А для подтверждения мне нужно было SMT Momentum еще один, чтобы был сформирован. Так, здесь я выполнил вход. Вот тут этот high. Смотрите, вот этот high. Здесь уже SMT Direction был подтвержден. Но когда сформировали другой, вот этот high, NASDAQ сделал fail, а Dow Jones обновил вот этот high. Видите? Вот здесь эта свеча, она обновляет этот high. Здесь у нас формируется SMT Momentum. Все. У меня все подтверждение есть, чтобы заходить в шорт. Цена достигла терминуса, мы сформировали SMT Direction, SMT Momentum. Осталось только найти вход в шортовую позицию. Вход я ищу только после слома структуры, либо через CIST, либо через Market Structure Shift. Вот тут серия свечей Up Close Candles, это у меня уже это уровень CIST. И отсюда же у нас формируется этот high. Этот уровень тоже можно взять как Market Structure Shift. Вот. Здесь видим, эта свеча перебивает телом уровень CIST. Вот. И я здесь выполняю свой вход. Мне было этого достаточно, потому что мы перебили этот уровень CIST, закрылись телом
ниже этого уровня. И от теста имбаланса я выполняю вход. Вот тут у нас минутный имбаланс. Вот он. Вот здесь я уже вошел в позицию. Так, оп. В шартовом направлении. Итак, первый таргет у меня стоял, смотрите где. Так, здесь зашел. Первый таргет был... Сейчас. Вот эти равные лои. Видите, вот эти равные лои. Уровень 24 319. Вот этот. Вот эти равные лои было первым take profit диапазоном. Почему именно они? Потому что здесь, если посмотреть по MMXM модели, вот здесь консолидация происходит, и эту консолидацию можно взять как в качестве оригинальной консолидации MMXM модели. И как я и говорил, то что цена чаще всего забирает именно ликвидность, которая находится вблизи от друг друга, то есть на равных диапазонах. Вот здесь эти лои, они прям находятся на одном уровне. Поэтому я поставил таргет именно этот диапазон первым. Стоп за этот swing high, потому что здесь был сформирован SMT. Так, это можно отключить. И перейду на 5-минутный таймфрейм, чтобы быстрее прокрутить. Первый таргет вот эти лои. Если цена перебьет этот уровень, я был нацелен на еще ниже. Вот второй таргет это Low Азии был. Вот этот. Видите, опять равные лои. Именно этот уровень для меня был вторым таргетом. Так. Забрали таргет. И здесь уже началась нью-йоркская сессия. Вот тут Нью-Йорк начинается. И до Нью-Йорка, вот осталось 5 минут до Нью-Йорка, я смотрю на структуру, что нам нарисовала цена. Сразу фильтрую по дневным профилям. Какой профиль может быть здесь? Мы создали Азию, хай создали в Лондоне, и Нью-Йорк, он уже формируется в начале Лондона. Здесь я ожидаю один профайл, то есть London Reversal, Нью-Йорк Continuation. Почему я ожидаю шортовое движение вниз? Потому что мы здесь, смотрите, сформировали вот эту ликвидность, очевидную ликвидность. Видите? Это low resistant ликвидность. Это раз. Во-вторых, если посмотреть на daily time frame, на дневном таймфрейме у нас... Так. Видите, это первый имбаланс. Вот тут. Так. Daily FEG. И второй имбаланс у нас тут есть. Так. Нет. Вот второй, а первый вот он наверху.
как раз. Так. Где это было? Вот он, дневной. У нас два имбаланса не проторгованные. И плюс у нас лондонская сессия уже формирует разворот почти. Да? Смотрите, мы здесь сделали уже если перейти на часовой таймфрейм, на часовом таймфрейме, мы здесь выполнили слом структуры был. Вот он. Вот слом структуры. Это уровень цист. Слом был. И здесь я уже вижу еще одно подтверждение, что цена, скорее всего, пойдет в шортовое направление. То есть тут уже байс у меня шортовый. И в Нью-Йорке я смело уже таргетируюсь на sell side Азии. Вот. Но для того, чтобы цена пошла вниз, по этому профилю London Reversal, New York Continuation, цена должна сделать одно манипуляционное движение в лонг, в премиум, и после этого должна упасть ниже. Так. И тут, видите, здесь Нью-Йорк открылся, мой таргет первый Take Profit сработал. Затем я опять вхожу уже тут. Давайте посмотрим, как это все было. Вот. Здесь самый интересный момент произошел на S&P. S&P, видите, он забирает этот хай лондонской сессии, но NASDAQ делает фейл, он вообще даже особо не двигается. Так. Это 5-минутный, сейчас на минутном таймфрейме посмотрим. Вот здесь, когда после того, как вот на этой свечи мы сформировали SMT дивергенцию, вот тут, я опять вошел в позицию. Так. Вот здесь, в этой свече. Вот. Тут мы сформировали SMT дивергенцию. Здесь мы сделали слом. Вот этот, когда цена достигла моего таргета, этот же уровень я взял как за уровень слома структуры. И отметил вот этот имбаланс для себя. Я ожидал реакцию от нее. Вот этот имбаланс на минутном таймфрейме должен был удержать цену. Тут я опять выполнил вход. Еще одна позиция в шортовом направлении. И take profit я уже смело ставлю на sell side Азии. Вот так. И тут вот наш take profit сработал. Если посмотрим RR, 1 к 11. Неплохой RR. Понятно, да? Вот мои входы, то, что я выполнял вот здесь. Первый вход отсюда до сюда. Вот здесь я вышел. Потом опять зашел в шортовом направлении. Здесь вышел, когда цена достигла этого sell-сайда Азии. И так был отработан вторник.
Потом здесь опять я вошел в позицию, уже таргет был на sell side PM session. На откате здесь опять выполнил вход. Вот тут. Вот здесь был выполнен вход у меня. И take profit стоял вот сюда. Sell side. Почему? Я вам объяснил, да? Потому что у меня внизу стоят два дневных имбаланса, и это магнит для цены. Это магнит. Плюс вторник уже сделал разворот. Вот мы в Нью-Йорке развернулись. Здесь уже у меня моя идея подтверждается, что цена теперь пойдет тестировать ERL. Мы RL сделали. Вот RL и ERL. Мы тут сформировали RL, External Range ликвидность, RL. И теперь мы должны идти за Internal ликвидностью. А ERL у нас находится вот на дневных имбалансах. Вот, два дневных имбаланса. Здесь я вошел, но так, отработка у меня была уже на следующий день, по-моему. Да, вот здесь цена в Лондоне, моя позиция закрылась в лондонской сессии уже. Так, и смотрите. Где часовой таймфрейм? Вот он. Часовой таймфрейм. Почему это у меня цист? Вот же. Все. На 4 часовом нету. Все, перейдем на М15. Я быстро прокручу к Лондону следующего дня. Вот тут отработал у меня таргет, видите? И что мы имеем к этому моменту? К этому моменту. Так, давайте посмотрим здесь. Смотрите. В Лондоне мы уже имеем SMT дивергенцию между так, это Dow Jones. Вот. NASDAQ обновляет High Азии, но S&P 500 делает fail. Видите? Вот. У нас здесь было подтверждение, и после этого цена упала уже. Вот это было подтверждение, и цена упала. Тут тоже можно было найти вход на минутном таймфрейме. Так. Смотрите, вот этот high у нас является swing high, максимум. И если взять эту серию свеч так, за уровень цист, это первый. Так. Второй уровень. Это у меня будет market structure shift диапазоном. Потому что мы здесь сформировали Hayden SMT по телам. Вот это у нас будет Hayden SMT.
где он был? Вот он. High на SMT. И после этого мне нужно было просто дождаться слома структуры. Вот мы здесь делаем слом. Телом пробиваем этот уровень. Телом пробиваем еще и этот уровень. И тут можно было входить от имбаланса, либо от брейкер. Здесь имбаланс, смотрите, здесь нету ни одного имбаланса, поэтому, когда нет имбалансов, мы работаем уже с ордер блоками. Либо ордер блок, либо брейкер блок. Нет, я в Азии вообще не торгую. Азия, она чисто для анализа у меня. Я торгую в основном только Лондон и Нью-Йорк. Нью-Йорк 100% и Лондон. Если в Лондоне дают вот такие вот прям отличные, явные прайс-экшены, я торгую в Лондон. А в Азии нет. Азия, она просто шум, она ликвидностью считается. И тут, смотрите, вот этот уровень у меня будет брейкер-блоком. Брейкер-блок. И цена, смотрите, как только пробивает этот брейкер-блок телом, она обратно возвращается, тестирует этот диапазон брейкер-блока. И тут можно было поймать это движение. Прям можно ставить лимитку, когда у вас нету здесь имбалансов, очевидных имбалансов. Здесь просто разрыв ликвидности, volume imbalance. Можно отсюда тоже ставить вход. Но я не делаю. Мне нужен либо имбаланс, если их нет, я работаю ордер блоками, либо брейкер блоками. Вот этот брейкер блок. И от его теста вот в позицию входим. И если у нас SMT на хаях, то очевидная ликвидность у нас будет, мы смотрим, где у нас равные лои находятся. Вот этот лоу и этот лоу. Поэтому таргет был бы именно вот он. Внутри этого дня. А глобально я вообще вот здесь таргетировался на этот лоу. Понятно, да? Здесь тоже можно было поймать движение. И это движение было бы, дало бы нам 1 к 5 РР даже. Если мы поставили бы стоп-лосс, да, 1 к 5 почти. Окей. Теперь дальше. Понятно, да? Это что? Почему здесь отработал этот таргет? Дальше идем. Здесь так. Вот тут я поймал опять шортовое движение. Здесь сформировался SMT. Но цена не достигла моего таргета. И тут уже начинается нью-йоркская сессия. Вот сессия Нью-Йорк. Сейчас я быстро прокручу. Так, М5. М5. Смотрите, еще один интересный момент я пропустил. Опа. Вот он, вторник, это вторник. Закрылся день. День закрылся. Что я делаю? Так, сейчас я удалю это все. Я перехожу на дневной таймфрейм и смотрю, что у меня тут сформировано. На дневном таймфрейме. Так, daily. Смотрим, этот день, вторник, он закрывается внутри предыдущего дня. То есть это понедельник, и мы закрываемся внутри этого дня. Но так как мы находимся на all-time high, нам не с чем здесь сравнивать SMT-дивергенцию. Единственное, посмотрим, может быть, Dow Jones нам что-то дал. Так, сейчас. Да, вот здесь у нас есть SMT-дивергенция есть между NASDAQ и Dow Jones. Видите? Вот этот high и этот high.
И кто смотрел, если мой урок по Daily Bias, когда у нас свеча, дневная свеча закрывается внутри диапазона предыдущей свечи и формирует SMT, это сильный сигнал разворота тренда. У нас это есть, и поэтому в среду я уже работал только в шортовом направлении, только в шорт. Понятно, да? Почему я сейчас, вы увидите, вот эти сделки я открывал только в шортовом направлении. Мой байс относительно среды был шортовым, поэтому я уже не был нацелен на лонги. Упс. Так, стоп. И тут. Теперь давайте разберем. Вот тут, здесь было сформировано Hidden SMT. Если сделаем вот так, это должно быть прям очевидно. Видите, вот этот high и этот high. Видите, вот этот high. S&P 500 обновляет этот high. NASDAQ не обновляет, делает fail. Поэтому я здесь, вот тут открыл одну позицию, шортовую позицию. Вот так. С таргетом на sell side лондонской сессии. Но цена не достигла этого уровня, мы развернулись отсюда. И уже в Нью-Йорке я ожидал сразу, я посмотрел на график, что у нас было у меня на NASDAQ. У меня на NASDAQ Лондон сделал high, Азию мы очистили, и Лондон сформировал пока что лоу дня. Тут, опираясь на мой шортовый байс, я ожидал, что этот день будет опять у меня так, Лондон Reverse, Нью-Йорк Continuation. А если такой профайл, то в Нью-Йорке я ожидал одно манипуляционное движение против основного тренда, то есть в лонг, и продолжение основного тренда. Я просто ожидал это манипуляционное движение в начале Нью-Йорка. Вот здесь. Давайте посмотрим, что у нас сделали. Так. Это 9.25. В 9.30 посмотрим, что цена сделала в это время. Смотрите. Здесь S&P 500 обновляет high Азии, но NASDAQ делает fail. У меня уже есть SMT дивергенция, подтверждение есть. Плюс мы тестируем 15-минутный имбаланс на NASDAQ, и он удерживает цену. Здесь тоже 15-минутный имбаланс удерживает цену. Так, вход. Так, это 5-минутный таймфрейм, да? Так. Минутка.
Тут я не стал дожидаться слома структуры. Вот тут, видите, было SMT моментум был между двумя свечами. NASDAQ сделал максимум, но S&P 500 только на второй свече сделал свой максимум. Я здесь уже зашел без подтверждения, но я не рекомендую вам так делать. Лучше дожидаться слома структуры и после него уже входить. Вот тут, если мы посмотрим, вот здесь у нас был слом структуры. Так, Market Structure Shift. Вот он. Вот эта свеча сделала слом, но цена не пришла тестировать имбаланс вот этот. Что вы делаете в такое время, да? У вас всегда должен быть сразу два плана действий. Если вдруг цена не придет тестировать этот имбаланс, и чтобы не пропустить возможность входа, вы всегда отмечаете один имбаланс и один брейкер-блок. Брейкер-блок, вот он у нас. Вот диапазон брейкер-блока, потому что этот low сделал этот high, поэтому он является брейкер-блоком. Два всегда у вас должно быть плана. План А, план Б. Если цена не будет тестировать этот имбаланс, то вы должны всегда воспользоваться возможностью войти от теста брейкер-блока. Вот видите, цена делает тест брейкер-блока этого, тестирует именно 0,5 уровень брейкер-блока и уходит в шорт. Можно от этой свечи, либо от этой свечи можно было входить в шортовом направлении. Вот тут я вошел, и таргет был этот low. Вот здесь, видите, да? Так. Виснет. Система виснет. Тормозит. Так, вот здесь. Опа. И тут, если мы вошли, стоп ставим за имбаланс. Вот 15-минутный имбаланс тут есть. Все. Почему за имбаланс? Потому что, смотрите, где закрываются свечи телом. Тела свеч имеют огромное значение, когда вы будете ставить стоп-лосс. Видите, тела свеч закрываются под диапазоном имбаланса. Сейчас. Вот наш 15-минутный имбаланс это. И, как мы видим, все свечи закрываются под ним, поэтому можно смело ставить свой стоп-лосс за имбаланс. Вот сюда можно даже. Потому что этот имбаланс удерживает цену. Плюс у нас есть SMT дивергенция. Так. Таргет сюда. И RR просто у вас бешеный получился. 1 к 23. Блин, я такие RR нигде больше не видел. Ни у кого не видел, честно. Так. 5-минутный. И все, наша позиция отработала, мы здесь закрылись. Вот, цена достигла своего таргета и тут закрылась. Это был первый таргет. Плюс у нас среда, это была новостной день. В этот день у нас были FOMS и объявляли ставку Федрезерва. Это самая сильная новость из всех, которая влияет на фьючерсы.
торговать на этой новости это очень то есть рискованное дело, не рекомендую. Если вы знаете алгоритм, то да, можете торговать. Я скоро выпускаю свой урок именно по торговле на новостях, и там я все разберу. Все новости, которые влияют на NASDAQ, это CPI, Non-Farm, FOMS, ADP, GDP, Jobs, JOLTS, все новости я научу торговать именно на всех новостях относительно фьючерсов. Я сделаю один урок презентационный, там объясню, там покажу один из модулей. Вы увидите то, что торговля на новостях, она реально. Раньше, когда я только начинал трейдинг, я у всех, почти что у всех менторов в трейдинге слышал одно и то же. Не торгуйте на новостях, не торгуйте на новостях. Это меня удивляло, потому что самое сильное движение всегда происходит в новостной день. Именно на фоне новостей цена делает большое движение, потому что в рынок вливается огромная ликвидность именно на фоне новостей. А большинство трейдеров говорили, не торгуйте, не торгуйте. Именно на новостных днях. Я всегда искал причину, то есть алгоритмы, как можно вычислить, можно ли вообще вычислить торговлю на новостях, понять алгоритм движения цены на фоне на фоне новостей. И в конце концов я добился своего, я понял, как это делается, как можно торговать на новостях. Я сделал специальный курс, скоро сделаю презентацию в YouTube, можете посмотреть, если кому-то будет интересно. Итак, в этот день я уже торговал именно на новостях. Так, это Нью-Йорк. Мой вход на минутном таймфрейме, вот здесь я поймал. Кстати, так. Сейчас. Это... вот. Цист. Сразу, видите, со второй свечи уже зашел на минутном таймфрейме. И вот отработал таргет здесь. Вот он. Второй вход у меня уже был на новостях. Это уже была торговля на новостях, и там свой алгоритм движения. Я на новостях, смотрите, здесь две сделки было. Вот, первый таргет был отработан, потом зашел в тут. Так, это 14.30. Здесь открыл позицию в шорт и тут в шорт. Почему здесь я начал входить в шортовом направлении? Тут. Помните наши дневные имбалансы? Так. День. Смотрите теперь. Так, новость. Включу новость. Вот. Так. Вот у нас дневной имбаланс. Сейчас я сделаю вот так. Вот daily FEG. Да? Теперь понятно, да? Думаю, что это дневной имбаланс. Вот. И вот здесь мой был первый вход. Вот он. Здесь я вошел. Здесь вышел. Далее. Тут вошел от IFEG на минутном таймфрейме. И здесь вышел. Так, сейчас я вам покажу эти все входы. Так.
Почему вот здесь я от чего отталкивался, да? Что было подтверждением входа отсюда? Так, сейчас. Подтверждением было вот это SMT-дивергенция. Видите? Это сессия, нью-йоркская сессия, а это IAM PM. И тут смотрите, что делает S&P 500. S&P 500 вообще делает вот эту SMT Direction между Азией и PM Session. А NASDAQ, он даже не смог обновить вот этот AM Session, то есть первую сессию Нью-Йорка. Тут уже было вот это движение, вот это лонговое движение, это было на фоне выхода новости. Вот здесь была объявлена ставка. Бля, чего не отмечается? В общем, вот здесь вот он. Первая новость, 14:00, это рейт, Federal Funds Rate, ставка Федрезерва. На фоне этого это движение и было в лонговом. Я вошел в позицию уже здесь, в шартовом направлении, и мой таргет была вот эта ликвидность. Да? Сейчас еще раз посмотрим. Так. Нет. Таргет был daily imbalance, вот этот первый. Граница этого дневного имбаланса. Вот он. Вот сюда таргетировался. Отсюда. Потому что если цена была, то есть если цена намерена продолжать свое трендовое движение, то она должна сделать ребаланс этих дневных имбалансов. Поэтому я был уверен, что цена должна опуститься вот именно к этому имбалансу. Отсюда и идея входа. Первый тейк отработал. Второй вход был вот здесь уже. И на вторую границу имбаланса. Первый тейк был сюда. Второй тейк ставился на нижнюю границу этого имбаланса. Отсюда входил. Почему уже отсюда опять вошел в шартовое направление? Потому что этот имбаланс не полностью был протестирован. Поэтому я опять вошел в шартовом направлении. Я просто искал, так, POI, вот, этот инверсионный имбаланс. Смотрел реакцию на этот POI. И когда цена дала реакцию, я открыл позицию. Вот видите, вот первая реакция, эта свеча оттолкнулась и закрылась ниже этого инверсионного имбаланса. Вот тут уже я уже входил. Можно было войти, то есть, я вообще здесь даже не стал дожидаться, отсюда вошел. А тут подтверждение, если хотите через подтверждение уже работать, вот после закрытия вот этой свечи можно заходить, потому что вот реакцию получили, телом закрылись ниже. Так.
Таргет. Нижняя граница имбаланса. Есть. Оп, вот. Отлично, видите, здесь уже у нас РР тоже получился. Так. 1 к 8. Теперь это уже 18 число. После новостей. Это 17. После Лондона, да, вход был. Здесь уже моя идея вся отработана. Мы протестировали, мы заполнили первый дневной имбаланс. Второй дневной имбаланс тоже был заполнен, fulfill. Плюс по IPDA мы знаем, что цена всегда охотится за IPDA ликвидностью. Да, сейчас. Вот. IPDA. По этой концепции цена всегда ходит за ликвидностью 3 дней. 3 weeks. Или 3 months. Что здесь сделала цена? Смотрите. Вот наш первый день, вот второй день, это третий день. Вот ликвидность третьего дня. И теперь смотрим, что сделал S&P 500. Вот первый день, вот второй, вот третий. Вот первый, второй. Третий день. Вот ликвидность 3 дней. И что делает S&P 500? Забирает вот ликвидность 3 дней. Плюс здесь мы делаем тест имбаланса, 15-минутного имбаланса. Имбаланс тоже является ликвидностью, только это IRL, internal ликвидность, внутренняя ликвидность. Мы заполняем, и после этого разворот получается. И как я говорил, еще в прошлой неделе я ожидал, если новостная манипуляция будет в шорт, то дистрибуция будет в лонг, и конец месячного цикла он будет лонговым. И здесь, опять-таки, вот на фоне новостей, манипуляция, мы сделали. Так. Слышно? Теперь слышно? Так. И вот мы сделали манипуляцию в шортовом направлении, и дальше цена будет только двигаться в лонг. Плюс, если мы посмотрим по квартальной теории до среды, это было уже ясно во вторник, в принципе. Смотрите, квартальная теория, я убираю вот это все лишнее. Смотрите, по кварталке. Я говорил, да, то, что именно эта неделя, вот понедельник, вторник, среда, у нас неделя формируется по модели XAMD. У нас понедельник был X, вот, было расширение. Вторник было консолидационным днем, вот, вторник, и в среду тоже, начало среды, вот, консолидация. Можно взять именно общий диапазон этот, вот этот.
Вот, это была аккумуляцией. Это было X, это было аккумуляцией. И в среду мы должны были сделать манипуляцию. То есть X, A, M, D. Да? Вот. X. Вторник у нас был аккумуляцией. Среда была манипуляцией. Все сходится, смотрите. X расширение, вторник консолидация и в среду манипуляция. Почему манипуляция? Потому что среда, смотрите, как закрылась. Так, 15 минут. Надо посмотреть на закрытие среды, а среда закрылась у нас внутри бычьей закрылась, то есть бычья свеча сформировалась. Вот, смотрите, что сделала дальше. Так. Вот тут закрылись, давайте посмотрим теперь. Опа, вот тут. То есть я сейчас уберу вот это. Смотрите, вот рейндж вторника. Вот вторник. И что делает среда? Мы закрываемся внутри рейнджа вторника. Плюс мы здесь образовали SMT-дивергенцию. Так. Да, вот этим, видите? Вот эта свеча, это на NASDAQ, а вот эта же свеча на S&P 500. S&P 500 снимает ликвидность с sell-сайда этой свечи, но NASDAQ делает fail. У нас есть SMT, мы закрываемся внутри рейнджа предыдущего дня, все по daily bias. Так что теперь стало уже очевидно, что именно это движение было манипуляционным. И анализ по квартальной теории у нас прям соответствует со всеми другими показателями. Поэтому дальше нужно было работать только в лонговом направлении. Так, сейчас. Я здесь Азию и Лондон не торговал. Начал торговать только вот с Нью-Йорка. Так, давайте откроем теперь Нью-Йорк. Сейчас. Вот Нью-Йорк. Прежде чем перейдем к этому, я объясню профайл этого дня. Этот день, среда, тоже у нас была по дневным профилям London Reversal, Нью-Йорк Continuation. Видите? Мы в лондонской сессии сделали high и в Нью-Йорке сформировали low, но не обновили этот high. То есть этот день был по дневным профилям LN Reversal, Нью-Йорк Continuation. Понятно, да? А теперь, что у нас до Нью-Йорка было сформировано? Вот здесь была новость. Смотрите, Азия, а Лондон сформировал очень широкий рейндж. Очень широкий. Когда такое формируется в лондонской сессии, то Нью-Йорк очень редко перебивает этот рейндж. Учитывая вот это все, я предполагал, что пятница, это четверг же еще, да? Это еще четверг. Да, 18. То есть четверг продолжит это движение. И по дневным профилям у меня должен был быть Нью-Йорк Judas. А когда Нью-Йорк Judas профайл, у нас лоу дня должен быть Азии. То есть лоу Азии не должен быть перебит. А в Нью-Йорке цена должна была
Так, вот Нью-Йорк и Азия, они формируют трендовое движение, а Нью-Йорк делает движение против тренда одно и потом продолжает. И условие еще одно. Здесь в лондонской сессии должен сформироваться low resistant ликвидность. Если мы перейдем на младший таймфрейм, вот это low resistant ликвидность. Вот. Это очевидный сигнал, по которому можно читать алгоритм цены. Вот. Поэтому я ждал одно манипуляционное движение в шорт. И поэтому я здесь вошел в шортовом направлении уже. Так. Плюс здесь уже цена подтвердила полностью через SMT дивергенцию между S&P 500 и NASDAQ. Мы здесь сформировали SMT дивергенцию. Видите? Мы 3 раза обновили high. Это 3 rise pattern. Кто учился из моих студентов на курсе Евгения Smart Money концепт, там они обучали торговле по паттернам. И есть там один паттерн, который называется Three Drives Pattern. Это когда цена создает 3 хая, 3 свинг хая, и на третьем происходит разворот. Именно после третьего. Вот. После третьего здесь я уже вошел. Это 3-минутный таймфрейм. Так, здесь тоже трешка. Вот тут у меня есть инверсионный имбаланс. Вот он. В 8:30 мы установили high. Вот. 8:20. Если округлим, это 8:30, да? А так 8:27 это. Дальше. Смотрите. Этот инверсионный имбаланс мы пробили телом. И я тут уже вошел. Почему? Потому что у меня уже было здесь SMT дивергенция. Подтверждение. 3 rise pattern было. Так, IFG. Продать. И тут первый таргет у меня был вот этот swing low. Второй таргет был этот уровень. И третий вот эти равные лои. Этот диапазон будет 23 370, да, около этого. То есть это третий take profit. Это второй take profit уровень. Это первый. Опс. Все. Вот так. Так. И так. Перейду на М5. Мне важно, сейчас я включу еще этот индикатор 15-минутный имбаланс. Тут есть 2 имбаланса. Так. Вот. Блин.
Вот тут премиум дискаунт. И смотрите, вот в дискаунте этот имбаланс находится прям на уровне эквилибриума. И над ним только одна ликвидность, вот она. Второй имбаланс вот, находится прям под ликвидностью, которая является equal lows. Вот это. Равные лои. Здесь, видите, рядом. Этот и этот. 15 на 5 минутки, да? Плюс вот ликвидность. Поэтому цена всегда забирает именно эту ликвидность. Идея моего таргета, то есть я был нацелен на третий, именно в этом и заключается. Что протестировать дискаунт. Общий байс у меня лонговый. Мой профиль дня New York Judo Swing, а по нему мы должны забрать вот эту low resistance ликвидность, протестировать дискаунт и от какого-либо 15-минутного имбаланса получить реакцию. Вот наш таргет здесь отработал. Так, сейчас. Второй, третий. И тут же, смотрите, я опять вошел уже в лонговую позицию. После того, как это все отработало. Потому что у меня здесь опять было подтверждение. Смотрим, что сделал S&P 500. S&P 500, он обновил, вот вообще забрал ликвидность с sell-сайда Азии, но NASDAQ сделал fail. Вот мы здесь, он даже не обновил low Лондона. Поэтому вот этот профайл тут у меня подтвердился, потому что этот имбаланс удержал цену. Видите, 5-минутные свечи закрываются над этим имбалансом. Целом ни одна свеча не закрылась ниже. И тут я уже зашел в лонг. В лонги. Таргет, первый таргет был этот buy side. Так. Вот этот buy side. Но так как дальше, выше уже ничего нету, здесь я дальше не таргетировался. Первый таргет был здесь. Вот так. И таким образом я здесь отработал и в шорт, в шортовой позиции, и в лонг. Вот. Цена отработала. Видите, самое главное всегда знать байс недели и байс дня. Когда у вас есть понимание байса, то все остальное становится легче. Ничего сложного нету. Дальше цена ушла в консолидацию, и я не стал уже больше торговать здесь. Так. Опять. Тут уже пятница, 19 число, лондонская сессия.
Итак, вот Лондон. Где я тут заходил? В Лондоне здесь уже, да? Так, тут в 4:15. Так, что же здесь было подтверждением для меня? Тут мы обновили. Мгм. Здесь был слом. Поэтому здесь SMT дивергенцию я не стал. Здесь, по-моему, с Dow Jones был SMT сейчас. Так. Забрали здесь. Ну-ка. SMT здесь не было, походу, да. SMT я здесь тоже не отмечал. Но здесь был слом структуры. Я уже отталкивался от слома структуры и от своего байеса. Почему здесь я был нацелен на лонги? Так. Сейчас я вам покажу. Так. Вот дневной таймфрейм. Это пятница. Вот. Вот это свеча четверга, потому что четверг, вот свеча этого дня, мы закрылись телом над хаем предыдущего дня, над хаем среды, и видите, как убедительно тело очень такое большое, широкое. Поэтому по отношению к следующему дню мой таргет был вот этот buy side четверга. И bias тоже был лонговый. Поэтому я искал только лонговые позиции от отката цены. Так. Вот здесь было. И тут вот здесь цена делает откатное движение. Откатное движение. Вот мой премиум дискаунт. Премиум дискаунт. Мы от премиума упали в дискаунт. Тут. Здесь плюс. Это 5-минутный таймфрейм. Вот этот ордер блок. Последний. Он же у меня будет и ордер блоком, и уровнем циста. Потому что эта свеча. Последняя свеча. Так. Вот. Ордер блок. И эта свеча снимает всю ликвидность. Последняя свеча. Медвежья свеча. И поэтому этот уровень является цист уровнем. Отсюда я уже ждал реакцию. И как мы видим, цена получает реакцию отсюда. Мы тут формируем слом. Так, это на минутном таймфрейме. Сейчас я покажу, на минутку перейдем. На минутке. Вот у нас здесь происходит слом структуры Market Structure Shift. Так, MSS есть. Итак, и тут же, вот видите, этот уровень циста. Вот эта серия свечей, медвежьих свечей, она и сама является уровнем цист. Отсюда я уже вхожу в сделку от теста этого уровня.
вот этот уровень. Так, цист. Buy. Плюс этот цист. Вот тут у меня... Так. Где был confirm? Вот он. Здесь подтверждение слома. Почему подтверждение? Потому что мы закрываемся телом. Вот эта свеча закрылась телом. Видите, вот она. Большая бычья свеча. Затем эта бычья свеча опять закрывается телом над этим уровнем. Поэтому это является confirm, подтверждением вашего слома. Тут я уже вхожу в сделку. Длинная позиция. Так, здесь таргет был. Вот эти равные хаи, первый таргет. Так. А дальше потом уже Нью-Йорк. Ждал Нью-Йорка. Все понял. Так. Эти равные хаи. Но тут, видите, вот тут тоже есть равные хаи. Можно смело было таргетироваться сюда. Сейчас посмотрим, где закрылся вообще тут. 24, 280. 480. Так, 24, 480. Чуть ниже закрылся, но можно было сюда таргетироваться смело. Сейчас на 5 минутке. Ну-ка. Оп, вот, взяли. Теперь, почему я был уверен, что до сюда цена дойдет? Потому что дневной профиль. Опять low. На лондонской сессии мы создали low дня, скорее всего. И после Лондона мы сформировали range. Вот этот длинный range. И тут я уже ожидал профиль. Опять London reversal, Нью-Йорк continuation. То есть теперь я ожидал от Нью-Йорка в нью-йоркской сессии одно манипуляционное движение в шорт и дальше продолжение тренда. Так. Где он? Вот здесь у нас Нью-Йорк начался. Так. В Нью-Йорке вход был вот тут. Как раз вот манипуляционное движение. И я тут поймал это движение. Время 19:40, да, около этого, да, минутки. Вот тут вошел я уже. Купить. Подтверждением здесь было опять SMT дивергенция. Смотрите, вот этот swing low, это swing. Мы не смогли обновить на NASDAQ этот low. Теперь, что делает S&P 500? Он забирает эту ликвидность, заодно тестирует вот этот 15-минутный баланс. У нас тоже тут есть 15-минутный баланс, который удержал цену. Видите, вот 15-минутный баланс. И цена
не доходит даже до нее здесь. Главное, что вот здесь удержали цену. Все, ставим. Первый таргет, этот хай у меня. А, нет, я даже больше здесь. А, ПДХ, вот ПДХ. Почему ПДХ? Вот этот уровень. Потому что bias, помните, да? Мы в четверг, свеча от четверга, она закрылась бычьей над хаем среды. Поэтому таргет у меня был вот этот previous day high. Стоп за вот этот low можно ставить, потому что здесь сформировано SMT. И тут раз, первый таргет отработан. Потом я вошел еще раз. Так. Здесь. Далее. Тут. Вот тут. Это уже было 15 часов. 15:40 что ли. Сейчас. Так, начался ланч. Вот как раз на ланче. Так. А, в 13:30 первый был таргет. Все. Понял, 13:30. Сейчас будет откатное движение. Вот здесь, 13:30. Вот тут, вот 13:30 здесь вошел. И тейк был поставлен вот сюда, на этот хай. Это 5-минутка, да? Сюда. Подтверждение. Стоп за вот этот лоу был. Окей. Первый таргет туда. Почему? Сейчас я вам покажу. Хотя, в принципе, там на скриншоте видно, да? Есть. Таргет забрали. Теперь вот еще один бэктест прошли с вами. Так. От этого low, вот смотрите, до этого слома структуры. Стандартное отклонение. Вот здесь у меня должно было быть вот 2-2,5, поэтому таргет был поставлен сюда. На 2 я ставил. Вот этот уровень 2, видите? Вот. Потому что именно внутри этого диапазона должно произойти одно откатное движение, либо полностью разворот. Вот. Тут, видите, одно откатное движение было. Затем на откате я опять вошел. Вход был выполнен вот здесь 2 раза. Так, сейчас. Вот тут. И таргет уже тут был.
диапазон 4, 4,5. 4,5, да. Вот сюда. Вот так. И вот как вы видите, все отработало. Итак, я завершил эту неделю. Все, вот все эти сделки на протяжении недели. Плюс я вам покажу еще один такой момент. Для моих студентов это будет прям очень полезный момент. Так. Так. Инструмент Measuring Gap. Вот имбаланс, который здесь не был протестирован. Вот он. Для моих студентов. Как вы видите, прям Take Profit 1 идеально. Это было для меня дополнительным подтверждением, что цена дойдет до этого уровня. И после этого, как мы видим, цена потом уже ушла вниз. Вот здесь был максимум, и цена там и закрылась потом уже здесь. Дальше не уходила. Вот. Общий. Так, еще раз пройдемся. Так. Week Open. Это уберем. Оставим. Вот наше начало недели здесь. Итак, у нас уже во вторник было ясно, что недельный профайл у нас был midweek reversal. Это, в принципе, я еще в прошлой неделе, да, вам показал то, что я ожидал именно в среду манипуляцию. Манипуляция в среду — это midweek reversal. И как мы видим, так, previous week high, это нам не нужно. Вот открытие недели, манипуляция, мы ушли под открытие вот true week open, манипуляционное движение, забрали ликвидность и уже была дистрибуция. По квартальной теории то же самое. Вот наша аккумуляция, манипуляция. И дистрибуция. Упс. Сегодня один из студентов у меня спрашивал, почему здесь в пятницу я заходил в лонги. Надеюсь, вы теперь поняли, почему, из чего я исходил, да? Потому что bias лонговый. А если у нас неделя midweek reversal и в среду у нас была манипуляция, то в четверг-пятница цена продолжит свое лонговое трендовое движение. Поэтому четверг и пятница у меня были лонговыми. Это раз. Во-вторых, по байесу, вот четверг, свеча четверга, мы закрылись вот телом над хаем среды, убедительно прям. И вот в пятницу мы также закрылись над телом четверга. Таким образом, вот наша неделя была отработана. И теперь посмотрим, какие новости ожидают нас на следующую неделю. Так, где это было? Вот он. Итак, 21. В понедельник новостей нету, во вторник нету, в среду нету, в
четверг, пятница. Особо сильных новостей, волатильных нету. Учитывая, что следующая неделя, так, это будет концом месячного цикла, я думаю, что это будет продолжение. Вот недельный, так, сейчас, недельный таймфрейм, мы видим, да, вот здесь и это. Эта неделя закрылась телом выше, текущая неделя тоже закрылась выше, и поэтому по отношению к следующей неделе я тоже ожидаю дальше, ожидаю еще продолжения лонгового движения, и это будет дистрибуция. Манипуляцию мы сделали внутри этой недели, вот оно было. Все, дальше ожидаю лонговое движение. Пока что для разворота никаких сигналов нету. Все, если есть вопросы, можете задать. Так, думаю, всем теперь стало понятно, как эта неделя развивалась, как она формировалась и как она формировала дневные профили, дневные циклы. Всем спасибо, хороших выходных и удачной торговой недели, которая предстоит, ожидает в следующей неделе у нас. И если кто-то заметил, да, то что прогнозы прям на 100% отрабатывают. Это уровень, ребята. Сам себя не похвалишь, никто не похвалит, правильно? Но на самом деле я мало видел, да, раньше тоже наблюдал за эфирами других трейдеров, стримеров, менторов. Но все часто просто делали рекап предыдущей недели, а что касалось, что ожидает нас впереди, их прогнозы очень мало отрабатывали. Отсюда уже можно делать выводы о квалификации таких менторов, таких специалистов трейдинга. Кто понимает алгоритм, он знает, как двигается цена, на что надо обращать внимание, от чего надо отталкиваться. И сами свечи, они сразу говорят, что будет завтра, что будет потом, что будет через неделю и через месяц. А кто не знает, а кто шарлатан, их можно сразу поймать. Поэтому рекомендую обучаться, если у кого-то есть желание, обучаться у тех, кто на самом деле знает, кто на самом деле разбирается в этой кухне. Ладно, ребята, удачных выходных всем, хорошего отдыха. Всего доброго, до свидания.